Дади Галчин, Бог Беркет и Галчин, председатель сельского общественного совета Далакова. Юнусбек Тахана остро латыши вопрос бы юртал Ачуа, улица Кулбужева. Один из первых, а я второй центральной улицы, улица 6 школ, средняя первая школа, средняя вторая школа. Что-то нах антигер общественный совет юртер нах чаа беспокойный будет, что тротуар улха. Машин поток чаа, что улица Толдани и бери, тушин 6 школ цикалора, что улха чаа поток, бери поток чаа ютхази. Вал цик элче ваште халче хуг али ахш хуг зулк. чаа иш хуг дихш будет ухтер нах тротуар были ахш. Мети гитхак схуг вопрос ли она بوخ بتغير تشنيخ ان شاء الله شخبو طلع قلت احد دوخر سستريتشي وزع دوخر شناخ ثاني هواشه خدشخانيه سخيغ القواد اباروتشيني ان سكواجن подключите ان سكواجن подключите ايرتون Султага тигры цухин улуқы существенно улучшится дыр ситуации. Дикега но вопрос до конца решен яц иртер. Хи ер новостройки же нах даются булур расширять дыр стремительно ют духутер дахай булужи метигити цулуха валу вашда должен метиг бог метигели тайх цаскважин халчи практически вопросы дик халмеги жерт духутшнях. Смежный видеовопрос на ту же тему. В принципе, из селения Галашки. Я Климатов Владимир Мусаевич, являюсь председателем молодежного совета сельского поселения Галашки. Юнусбек Бануркевич, у меня такой вопрос. Протяженность сельского поселения Галашки составляет около 7 километров. Так как в горах у нас курортная зона, особенно в летний период бывает очень много машин. Как и все, водители не соблюдают скоростной режим. В связи с этим хотелось бы увеличить, если есть такая возможность, тротуары в селе. У нас очень мало тротуаров. Баркул, я рассказал, ночушка, хавин таксисту, я лариорис, галашки уройтесь, млак погерзян. Сойгян, галашки, масчака галашки. Хочу, да, юрта, хотя балаш. Галашки ир, я ж водишь, я уройтесь, млак погерзян. Я заму 8 километров или там 9 километров протяженность галашки. Но отвечая на оба вопроса. Ну, первое, это тема главы районов и главы села. Можно тротуары делать из тротуарной плитки, можно тротуары делать из асфальта, а можно тротуары делать, я уже показывал, там и есть практика в регионах, где просто делают там бордюрный камень, засыпает хороший там мелким гравием. Это тоже тротуар для детей. Поэтому здесь сложного нет ничего. Почему главы этого не делают, для меня это загадка. Поэтому пришлю комиссию, посмотрю. Ну что ж, я как глава республики не могу с бюджета выделять туда средства, их нет в бюджете, чтобы делать там тротуары. И когда дорога туда делалась, там уже хорошую дорогу асфальтированную делали, там шли в сторону Алкуна, и там сейчас завершается эта работа. Ну, можно было бы главам там и с подрядчиками переговорить, чтобы на каком-то участке там помочь делать эти тротуары и как-то организоваться. Если в Галашках там проблем нет, я там смотрел, в принципе, нет выхода на красную линию или за красную линию. И если тротуары делать там оно удобно, то в Далаково не знаю, насколько там удобно это делать. Почему? Потому что многие выходят тоже за красную линию. Здесь, там, где мы тротуары будем делать, конечно, надо людям максимально постараться обратно зайти за красную линию. Ну и плюс я еще раз хочу сказать, в Далаково, например, если мне память не изменяет, мы там завершили на центральной улице, к новой школе, тротуары и все остальное. И в Яндере, во всех, и в том, что в многих селах там одна из задач стоит так, чтобы центральные улицы были максимально освещены и с тротуарами. А промежуточные улицы, давайте мы постараемся своими силами, там, главы муниципальных советов образования решать эти вопросы. Тем более и первый, и второй обращающийся, это из общественных советов, как взрослого, так и молодежного. Давайте соберемся вместе и каким-то образом сами примем участие в благоустройстве своих территорий. Иначе, ну, во-первых, нет в бюджете таких средств, чтобы делать там тротуары.
Во-вторых, я вам скажу, в этом году мы, если так память не изменяет, более 4,5 километров тротуаров уже сделали. И это продолжается тема, в том числе по проекту благоустройства городов. В том числе эта тема продолжается. Но везде это сделать мы не можем. Поэтому главам сельских поселений, вот здесь я думаю, что они меня слышат, надо просто спроектировать и вместе с жителями начинать делать уже хотя бы такие рабочие тротуары, и как появятся средства, возможности, просто положим асфальт там, или тротуарную плитку, но пока хотя бы сделайте из гравия там, тротуары, чтобы люди могли ходить. Спасибо. Спасибо. Насчет воды в Далаково, ну, я повторяю еще раз для всех телезрителей, которые по воде беспокоятся, мы знаем, где у нас локальные вот эти ситуации, там, где не новостройки, новостройки, я считаю, не те, которые сегодня начаты, 1-2 дома стоят, а там, где новостройки уже, где уже не новостройка, а мы просто ее называем новостройкой, там уже 80% территории заполнено. Там будет реакция, мы будем сейчас продолжать эту акцию, эту работу. Надеюсь, что Игорь Иванович Сечин нам еще поможет с средствами, как и в прошлом году. И мы дозавершим эту программу и проект по обеспечению водой гражданам. Но, тем не менее, у нас проблемы точки они остались, мы над этим работаем. И в ближайшее время, после согласования с общественными советами, с представителями общественных советов населенных пунктов мы будем собираться. Это, я думаю, что в октябре где-то это время будет. И еще раз поговорим по водообеспечению. Я бы просил руководителя общественных советов населенных пунктов, я вот в прошлом году допустил ошибку, что вас не собрал, но давайте мы более принципиально отнесемся и посмотрим и исторические моменты. Например, если в Сурхахах нам надо поставить там, 1 или 2 резервуара, там, они деньги, небольшие деньги, но все равно это деньги, то там проблема, она сама по себе исчезает по воде. Там просто наполняется резервуар, и люди там пользуются водой. В Плиево другая ситуация. Есть нижняя часть Плиева, верхняя часть, где вода есть, где воды нету. Там тоже надо там, отдельные подходы. Не просто там, в каждом селе нужно, там, почти на каждую улицу отдельный подход должен быть. Как этот вопрос решить? Ну, давайте вы тоже в общественные советы посмотрите, и вот эти предложения максимально мы нарастим, и с учетом наших возможностей и средств сделаем так, чтобы в следующем году у нас в жаркое время меньше было проблем с водой. Но здесь тоже встречная просьба к жителям. Вся основная проблема – это не уплата за воду, за свет, за газ. Если вы коммунальные платежи не делаете, очень сложно там, каким-то образом пытаться провести у вас какие-то там мероприятия, связанные с ЖКХ. Здесь тоже я просил бы, чтобы это было двустороннее движение, чтобы вы за коммунальные услуги платили.